Доброе утро, рад всех видеть, рад всех приветствовать. После длительной паузы, наконец-то мы имеем возможность пообщаться вживую и даже с помощью трансляции. Готов отвечать на любые вопросы, задавайте. Я думаю, за такой длительный период накопилось их немало. И, конечно, давайте поговорим, и чтобы полная картина у всех была. Не замалкивайте ничего, поэтому любые вопросы, их обсудим, чтобы было всем все понятно. Доброе утро, президент Сергей. Под вашим руководством наша сборная установила немало рекордов. Вот вы, получается, за это время поставили еще один рекорд. Это количество дней без матча национальной сборной. Можете вообще эту тему в полной мере как-то раскрыть? Были ли какие-то предложения матчей, почему наша сборная не играла? Вообще, как к этому относятся сами игроки? Были ли какие-то, может быть, планы с кем-то сыграть? Ну и всю эту тему, чтобы раскрыть навсегда. Да, конечно, планы были, и дело даже доходило до конкретики, но не все хотели, скажем так, с нами разговаривать, исходя из наших возможностей. Да? Ну, допустим, сборная Японии нам предлагала сыграть 25 марта в Японии. Но мы физически этого сделать не могли. Почему? Потому что мы просто элементарно не успели бы оформить визы. Пока визы оформлять гражданам Кыргызстана надо в Бишкеке. Пока люди долетели бы из клубов и оформили визы, было бы уже 24-25 марта. То есть мы бы не успели туда прилететь. Такая же ситуация, допустим, по игре со сборной Казахстана. Они предлагали 24 марта. Дата FIFA начинается с 22 марта. Мы просто элементарно не успели бы подготовиться. То есть, все вот так вот и завязано. И те игры, я знаю вопросы, да, там, которые проводили наши там соседи, еще кто-то в феврале. Давайте посчитаем, сколько сборных в феврале сыграло. Все говорят, все играют, а мы нет. Сколько сборных сыграло в феврале? В мире? В мире 4 сборных. Не, из них Таджикистан и Узбекистан. Да, вот 4 сборных всего сыграло в мире в эти даты. То есть люди решили это во внутреннем первенстве свои вопросы. Да, то есть как они решаются. Это не дата FIFA. И только в каком-то личном контакте федерация может договориться с главными тренерами клубов. В Узбекистане играли в основном все футболисты, которые не были задействованы за рубежом, в зарубежных клубах. То есть все из местного первенства. Люди поговорили, договорились. В Таджикистане примерно такая же ситуация. Но тут вопрос в чем? По закону клубы имеют право не отпускать футболистов. В нашей стране работают люди также из других государств, в том же условно Алае, в той же Абдышате. И они могли то же самое предварительно разговаривать, они бы не отпустили. Почему? Потому что там люди строят первый год работы, строят новую команду. Им надо готовиться. Тем более Алаю готовится к Кубку АФК. Они бы не отпустили. Раз. Во-вторых, зарубежные клубы точно бы не отпустили. Два. У нас там полкоманды. А кем тогда ехать? Кем играть в феврале? То есть ситуация здесь однозначна. Опять же, вот я привел пример про Японию, да, там всплывали моменты еще с другими командами, но все они были до 25 марта. Ничего там 27-го, 30-го, когда мы успели бы подготовить визы, ничего этого не было. В свою очередь, к нам никто не хотел лететь. Ни одного предложения, мы делали предложение людям сыграть у нас, никто не хотел лететь к нам. Поэтому тут ситуация на 90% была не в наших руках. Не в наших руках. Вот в чем вопрос. Так, конечно, бы сыграли с удовольствием. И я говорил, там, как успеем визы сделать, да, там, то есть хотя бы там 3-4 дня потренироваться и хоть куда полетим, хоть с кем сыграем. Но ничего такого на 27-е, на 29-е, на 30-е ни одного предложения не было. Ни к нам мы делали, я же говорю, и ни за рубеж. Поэтому
Здесь мы ограничены в возможностях. Еще раз здравствуйте, Александр Сергеевич. Доброе утро. Вопрос такой. Впереди у нас матч заключительного тура отборочного цикла к чемпионату мира. О подготовке хотелось бы подробнее узнать, об алгоритме мероприятий, как будет проходить подготовка сборной к централизованному матчу в Японии. И задача. Задача, да, основная понятна, но тем не менее хотелось бы о точных каких-то конкретных моментах, которые нужно сделать в рамках последних матчей отборочного цикла. Спасибо. Значит, на 90% я вам план сейчас расскажу. Почему на 90%? Эти 10% уходят на то, что мы не знаем, в каких городах мы будем базироваться и в каких городах мы будем играть. Вот. А так, ситуация следующая. 29 мая тур во внутреннем первенстве и 30 мы должны вылетать. Только куда, неизвестно. 30 или 31. То есть с 1 июня начинаются тренировки. Это как бы точно. Вот. В каком городе, пока не точно. Значит, с 1 по 6 мы работаем. Есть в планах договориться сыграть числа 3 товарищеский матч с каким-нибудь клубом. Но опять же найдем, мы не найдем там в каком городе. Ну и 7, 11, 14 играть. Ну а задача, как вы знаете, максимальная. Всегда шансы есть. Небольшие, но есть, в принципе, реальные. Как обычно, реальные. Мы конкурентоспособны. Здравствуйте, Александр Доброе утро. Сергеевич. У меня такой вопрос. Увидим ли мы в ближайших матчах новых игроков в сборной? Ближайшие матчи через 2 месяца, не знаю. Новые, старые. А как вы вообще говорите новых игроков? А сколько у нас игроков в команде? Сколько у нас игроков в команде? 23 это которые вызываются. Еще плюс-минус 10 человек. Но вот в эти 23 у нас, по-моему, ни разу не было, чтобы вот 2 даты FIFA были одни и те же футболисты в 23. Кто новый, кто старый? Тут такой вопрос. Я не знаю, кто будет здоров. Вот сейчас, допустим, есть момент, что у 2 игроков, кандидатов в национальную сборную, переломы. Как от этого застрахуешься? Не знаю, наверное, еще раз говорю, это сборная, это не клуб. Что клуб сделал заявку там на полгода как минимум, вторую там через полгода. Это сборная, кто в лучшем состоянии, тот и вызывается. Это один момент. Второй момент, вы же тоже должны понимать, футболисты уезжают в другие страны, да, переходят на новый качественный уровень, то есть прибавляют, да. Мы за ними следим, они там, условно говоря, там из юношеской, из молодежной сборной, мы за ними следим, и как это было там с тем же Алыкуловым, с тем же Шукуровым, люди заиграли на международном уровне, стали конкурентоспособны, и, конечно, мы будем вызывать. Играть будут и собираться всегда будут лучшие. И здесь все очень просто. Я понимаю, есть какие-то пожелания, свои видения, да, у кого-то. Вопросов нет, это вопрос болельщиков, так и должно быть. Просто простая ситуация. Она в широком доступе, эта информация, статистика футболистов. Да? Мы там просматриваем, статистика футболистов. Вот когда собраны футболисты в национальной сборной, список 23, вы можете посмотреть их статистику. И потом посмотреть статистику тех людей, которых не вызвали. Она будет ниже. Объективно. Кто прибавляет, опять же, он сразу вызывается и играет. Я понимаю, тут много вопросов, 1,5 года не играли, действительно. И расширенный список на сегодняшний день, он составлен, в принципе, по прошлому году. Вот если бы в прошлом году были игры, потому что мы все отслеживали, и его составляли. Сейчас мы, опять же, на визовую поддержку в Японию, уже мы отправили расширенный список заниматься визами. Он, в принципе, составлен по прошлому году, и плюс в этом году добавились фамилии. Там 36 человек, вместе с вратарями. Поэтому тут кто новый, кто старый, нет, все наши, все. Опять же, новые люди выросли, прибавили в мастерстве, в опыте. Допустим, я думаю, что Алыкулов прошлогоднего года, позапрошлогоднего года, и Алыкулов сегодня, это, наверное, уже 2 разных футболиста. То есть, тут такой момент.
А так следим за всеми. И это хорошо, что особенно, ну, так скажем, более молодые футболисты уезжают за рубеж, там тот же Батырканов, опять же, тот же Али Мардон играет в Беларуси, там тот же Джакабалиев закрепился в Индонезии. Это очень хорошо. В прошлом году еще как бы было 50 на 50, а сейчас уже люди уверенно играют в своих клубах. Это здорово, и, конечно же, за ним следят. Опять же, Каныбеков в Чехии попал в команду, да, то есть он был в основную команду, а был там 1,5 года назад в молодежной команде в Турции. Сейчас тоже другой футболист. Конечно, все в поле нашего зрения. Александр Сергеевич, я хотела уточнить, подобный вопрос тоже у меня возникал, дополнить хотела. Возможно, имелось в виду, что те игроки, которых можно присмотреть за рубежом, они родились в Кыргызстане, да, и переехали, как Бачевский, вот таких. Будут ли какие-то сюрпризы, может быть, потому что мы не все знаем игроков, которых могут в сборную пригласить. Может быть, еще есть кто-то на примете за границей с нашим гражданством? Да, есть, уже получил паспорт и получил подтверждение от ФИФА Николай Давыдов. Он живет в Германии, 98 года рождения, и в принципе он тоже может уже выступать за национальную сборную Кыргызстана. Есть еще ребята, но с ними разговариваем, не все хотят, и как и молодые, так и взрослые. Не у всех есть возможность сделать именно кыргызское гражданство по разным причинам. Ну, конечно, есть, но это вопрос такой серьезный, и здесь в большей степени от них зависит, смогут ли они сделать кыргызский паспорт. Мы как им поможем в этом? Если они сделают, всех рассмотрим. У нас были моменты, допустим, там с ребятами, которые уже состоялись по 30 лет, там им говорили, да, а потом в последний момент отказывали. Ну, что ты сделаешь? Это их решение, я его еще раз уважаю. А так, конечно, следим и тех, кто внутри растет, ну и кто есть у нас за рубежом. В Бельгии есть люди, разговаривали мы с ними, более того, даже они приезжали в Турцию, тренировались с нами, с Дордоем, когда я вылетал, но для дел сборных мы их вызывали. Разговоры, контакты есть, но в первую очередь это их желание выступать за национальную сборную. Заставить же мы никого не можем. Александр Сергеевич, можно дополнение к предыдущему вопрос Ксении. Можно поподробнее узнать о Николае Давыдове, то есть где начинал, то есть в каком клубе играет. И есть у нас воспитанник Адышаты, который давно играет в России, сейчас играет в ФНЛ, Азнавар Гирюгов. С ним тоже предметно я и сам переписывался. В принципе, парень неплохой играет, полузащитник, ФНЛ. С ним говорили как-то, то есть выходили на связь, обсуждали ли предмет, чтобы он играл за национальную сборную? Обсуждали, и сейчас он не готов ответить ни да, ни нет. У него большие вопросы сейчас свои личные, как он говорит. Ну, естественно, мы ждем. А так с ним напрямую связывались, да. Но у него тоже большая проблема, очень большая проблема, именно с получением гражданства Кыргызстана, потому что там, ну, еще ниже надо смотреть, потому что когда уезжали родители, ну, в общем, там большой комплекс вопросов, и с ним мы в контакте, конструктивно, и пока что он говорит: ребят, я на паузе, мы ждем, а там дальше, опять же, его решение. Николай Давыдов, ну, отец его выступал за сборную Кыргызстана в многоборье, он не футбольный, ну, не с футбола, но очень спортивный человек. Ну, живут они в Германии, он играет в 5-й лиге Германии, но сейчас там играть нельзя. Там в Германии как в каких-то округах проводятся соревнования этой лиги, в каких-то нет. Допустим, где тот же Люкс и где Давыдов, там не проводятся, а где Майер, там проводятся. То есть у них так. И он прилетал, тренировался с Дордоем за свой счет, прилетал, прошел все сборы с нами вот сейчас, потому что в Германии все закрыто было. Ну, мы рассчитываем на него, перспективный парень. Но опять же, игр не было, сейчас они сами говорят, не знаю, останемся в этом клубе или перейдем. Поэтому пока в каком клубе он играет, сейчас вообще не играет, ни в каком. Поэтому, ну опять же, ждем, как будет развиваться ситуация. Александр Сергеевич, а насколько ситуация с карантином и сложностью перелетов может повлиять на сбор нашей команды?
Если прилетят не все, то есть будем рассчитывать, как вы говорите, тех, кто есть, в принципе, незаменимых нет, тогда будем тогда. Она влияет на 100%. Незаменимых нет, но очень важна каждая потеря любого футболиста. Да, его можно заменить, но опять же, все футболисты разные и со своими качествами. Да. Поэтому для нас важен очень важен каждый игрок. Как она влияет? Ну вот смотрите, простой момент. Олимпийская сборная полетела в Непал. И берут у одного футболиста тест. Он положительный, а здесь давали отрицательный. Прилетели туда, он положительный. Ему нельзя играть. На второй день сдают опять же повторный тест, у него отрицательный. Оказывается, можно. Тут качество тестов очень сильно влияет. И мы же понимаем, здесь медицина еще не все до конца для себя решила. Это один момент. Второй момент, опять же, по перелетам. Ну вот простая ситуация. Вот чтобы прилететь сейчас в Саудовскую Аравию, там список 15 или 17 стран. Если ты через них летишь, то тебя садят на карантин, даже транзитом. А если не летишь, то как бы тебя пускают, ну при наличии теста отрицательного. Опять же, кто как будет сюда добираться, там же требуют информацию. В последний месяц где ты летал, два, какие перелеты, какие правила будут. Мы не знаем. И есть такая ситуация, что мы прилетим, а кого-то могут закрыть, потом опять же некачественно взять тест, либо там на месте. Ну, ошибки бывают, это проблема большая. И еще раз говорю, медицина, наверное, делает все, что можно, но до конца вопрос-то не решен, поэтому мы здесь зависим от этого на 100%. Опять же, логистика, как лететь. Многие рейсы сокращены, да, поэтому влияет на всех. И на работу, и на отдых, на все влияет. Александр Сергеевич, есть информация о том, что Виталий Люкс уже завершил карьеру, и Виктор Майер очень близок к этому. Вы, наверное, в этом отношении знаете больше, чем мы, можете рассказать. Да, ситуацией владеем на 100%. Ну, когда они завершат карьеру, они, наверное, сами об этом скажут. Национальной сборной, да. Но у Виталика сейчас нет никакой деятельности, связанной с футболом. Вот, он работает, но не в футболе. Поэтому завершил, не завершил, он должен сам об этом сказать. Виктор Майер, он был футболистом, сейчас переходит летом в другой клуб, и там будет играющим тренером, под руководством тренера, то есть он будет ассистентом играющим. Но на сегодняшний день он к играм в Японии готовится. Он готовится. А с Виталиком такая ситуация. Но еще раз говорю, я не говорю, что он завершает карьеру, он об этом должен сам сказать. Ну, там дальше посмотрим. Но сейчас он не в футболе, к сожалению. Ну, опять же, ситуация как влияет из предыдущего вопроса? На 100% на людей. Там игр нету, ничего нету, жить-то надо, я понимаю, все, тут ничего не скажешь. Так, конечно, Виталик очень качественный футболист. Майер готовится к матчу в Японии, да? Тренерский штаб включает Люкса в расширенный список? Или вы его пока не рассматриваете? В расширенном списке все есть, кто может ходить сегодня, играть и тренироваться. Мы футболистами не разбрасываемся. Вы рассказали про некоторых игроков, которые теоретически могут получить гражданство и попасть в состав национальной сборной. Какие шансы есть у Кирилла Крестинина, который играет за Дорде? Ну, во-первых, это надо у него спросить, хочет ли он, это раз. Во-вторых, ему надо получить гражданство. А чтобы ему получить, я так понимаю, мне еще надо получить. Но он здесь только 2 года, и там надо процедуру. Опять же, это если он хочет. Опять же, тут не от него даже больше зависит, как гражданство получить. Получить гражданство — вопрос юридический. Правильно, там же процедура. Нет, я спрашиваю про именно с вашей точки зрения тренер главной сборной. Вот вы сказали, Давыдов хороший игрок, Дерюга перспективный. Крестинин перспективный игрок. Может ли он Да все молодые перспективные. Сегодня нет, а через какое-то время все молодые могут, они растут, развиваются, они могут усилить тут же. Разные, я не хочу называть фамилии про молодых футболистов, потому что на них это очень плохо влияет. Особенно на наших, да, не выдерживают они
напряжение. Вот. Ну, там достаточно много молодых футболистов, которые раньше не были никак задействованы. А сейчас, я же говорю, по прошлому году, поэтому там много молодых футболистов. Ну, опять же, мы смотрим за ними, наблюдаем, кто как себя проявит. И всех ждем, естественно. У нас, понимаете, у нас нету какой-то такой искусственной темы омолаживать сборную. У нас идет омоложение само собой. Само собой, потому что у нас именно высококачественных, квалифицированных футболистов, конкурентоспособных на международном уровне, ограничено количество. Футболистов много, именно которые могут достигать каких-то, еще раз говорю, больших результатов, их на сегодняшний день ограничено. Но мы ждем, да, что кто-то опять прибавит, заиграет. И опять же, в паспорт мы не смотрим, но, допустим, Шукуров, Алыкулов, Акматов, Батырканов, Такатаев, они сами себя проявляют и сами завоевывают себе место. Хотя достаточно молодые футболисты. Они выигрывают конкуренцию, вытесняют других футболистов. Поэтому здесь все само собой происходит. И хотим мы, не хотим, но жизнь расставляет все по местам. И хочешь не хочешь, приходят другие футболисты. А другие футболисты здесь тоже, вы же посмотрите, у нас, допустим, 98 год. Очень ограниченное количество футболистов. 97 год очень ограниченный. То есть оттуда много игроков нету. И много, мы смотрим уже, это 2000 год, 2001 год. Они себя проявляют. И они уже следующие. Плеяда в сборной. Хотим мы этого, не хотим. Так получается. По-другому никак. А искусственно что-то омолаживать у нас, я считаю, это неверно. Почему? Потому что должны люди соответствовать. Каждому футболисту в свое время. Они должны соответствовать именно на сегодняшний день высоким требованиям международного футбола. Да? На сегодняшний день не все готовы. То есть мы олимпийскую сборную, да, повезли специально посмотреть, что у нас происходит с молодыми футболистами. То есть мы их видим во внутреннем первенстве, это одно. Теперь нам надо было посмотреть их на международном уровне, опять же, с прицелом. Во-первых, отбор в этом году, и что, как на международном уровне. То есть мы получили информацию. Сейчас еще будут сборы, еще будет подготовка к октябрю, у них отбор. Опять же, мы следим за этим. Но только когда они будут выигрывать, когда они будут проявлять себя, индивидуальные команды в целом, тогда быстрее будет это дело. Тогда быстрее будет все это происходить. Алыкулов начал проявлять себя в Беларуси индивидуально, у него пошла хорошая статистика. Гол забил, голевую отдал, перешел в другую команду, пожалуйста. Такатаев отыграл весь год прошлый, не случайно же. И не играли и Кашуба, и Кадырбеков по разным причинам. Такатаев отыграл, вопросы есть? 0 вопросов. Тоже проявил себя. Каждый побеждает на своем месте. Тут какие вопросы. Поэтому все естественно и на сегодняшний день нормально. Закрывая тему турнира в Непале, была ли возможность провести национальную сборную, ведь все-таки соперников играли национальные команды, и в принципе можете поделиться впечатлениями от игры нашей команды, довольны, недовольны, что вам понравилось, что не понравилось в игре нашей команды? Возможность была повести, но опять же визовый вопрос стоял остро, раз. Во-вторых, очень неудобный график этого турнира был. И в-третьих, опять же, нам надо было смотреть, что у нас происходит, так скажем, в молодежном футболе, с олимпийской сборной, у них отбор. И в каком состоянии сейчас люди, потому что не только национальная сборная не играла, но и юношеские сборные-то не играли, молодежные не играли тоже 1,5 года. И нам надо понимать, что там происходит. А за 1,5 года происходят изменения. Человек растет, и мы надеемся, что он прибавляет в мастерстве. Нам надо было посмотреть людей для этого. Поэтому решение было отправить туда именно олимпийскую сборную. А национальной сборной, это ничего бы не дало хорошего. График, люди после сборов, график очень неудобный. Вы же обратите внимание, даже олимпийскую сборную мы без иностранцев брали. Во-первых, тут тоже 2 причины. Во-первых, посмотреть, что у нас внутри происходит, раз. Во-вторых, тот же Алыкулов, да, он в новую команду пришел, смысл на такие турниры его дергать, да.
пусть там закрепится. Тот же Шукуров, ну смысл. Тот же Каныбеков, он в поиске клуба был. Смысл. Надо, ребята, чтобы решали вопросы в клубе. А тем более здесь, еще раз говорю, надо проверять то, что здесь под носом у нас. Там и так все понятно, грубо говоря. Ну, чемпионат, при всем уважении к нашему первенству, там чемпионат сильнее, где ребята играют. И если они там играют, люди достаточно квалифицированные, они быстро вольются к нашим требованиям. Тем более мы их очень хорошо знаем. Что здесь у нас? Кто вырос за эти 1,5 года? Кто нас удивил, там дал новую информацию о себе? Вот это было более важно посмотреть. Опять же, с перспективой и национальную сборную, и подготовки к турниру. Отбор же все-таки в октябре. Поэтому это было приоритетно. А национальная сборная эти игры бы ничего не дали. Вообще ничего. При каком руководстве вам жилось лучше нашей сборной и как в качестве главного тренера вам жилось лучше? Да? То есть, ну, лучше в плане подготовки, в плане предоставления условий для сборной, да, то есть организация тех же товарищеских матчей. Это не считая пандемии. Ну, здесь очень простой, на самом деле, ответ. У федерации есть план развития своей работы, он долгосрочный. И изначально он был составлен так, выдержан, и потом контролировался, что, в принципе, президент не влияет сильно на работу федерации. Почему? Потому что, ну как не влияет, отрицательно сильно. Почему? Потому что есть определенная программа, которая начала работать, и, ну, что ж тебе, стрелять в ногу или в голову, ну, смысл. То есть, любой, кто бы не стал президентом и придет, он будет ее поддерживать. Если он не захочет ее поддерживать, потому что, ну, результаты есть? Есть. Зачем же, еще раз говорю, стрелять себе в ногу? Надо ее поддерживать, развивать. И ну, как вы говорите, и Семетей Алымбаевич здорово отработал, и сейчас Канат Мурзаевич тоже это все дальше продолжает, поддерживает. А товарищеские игры не президенты организовывают. Поэтому тут ничего ты не сделаешь. Пандемия, она... Команда тогда всё. работает под руководством президента. Ну, а команда та же. Команда та же осталась, люди на своих местах, они тем же и занимаются. Ничего не поменялось. Другое дело, что теперь в меньшей степени зависит что-то от нас. Потому что, опять же, с этими сложностями мы перестали проводить игры и куда-то ездить, потому что к нам не хотят, я уже вначале говорил. Мы просто, то, что нам предлагают, мы не можем туда поехать. Просто визы не успеем сделать. 30-го никто не хочет играть с нами, а 25-го все хотят играть. А мы визу туда не успеваем сделать. Как мы поедем? Понимаете? Тут вопрос, руководство работает хорошо. Ну, это моя точка зрения. Вот вы меня спросили, то есть, вот сколько я здесь, условия хуже не стали. Хуже не стали. То есть, как было, исходя из плана, так оно и осталось. И здесь, еще раз говорю, тут благодарность, как говорите, и предыдущему. И для меня оно одно руководство. Некоторое время назад вы говорили, что разговариваете с футболистами национальной сборной о том, что куда бы переходить, какие клубы, ну и зарубежные клубы переходить. Сейчас есть ли у вас какое-то влияние на это, советуются ли они с вами, и что вы можете сказать сейчас о состоянии Тамерлана Кузбаева? Он перешел в клуб, который борется за выживание. Вчера вылетел. Вчера, да, успешно, да, помог утонуть. Ну, во-первых, влияния никакого не имею. А мы, да, разговариваем, советуем. Они, если считают нужным, подходят и советуемся мы. Я им даю только, так скажем, свое мнение. Решение все равно за ними. Более того, даже люди, которые переписывают контракт, там не все об этом знают, они тоже мне звонят, мы обсуждаем некоторые вопросы. Кому-то это надо, кому-то, ну кто-то этим пользуется, кто-то нет, но по крайней мере у ребят больше информации. Они себя поувереннее чувствуют потом в переговорах. Да, этот момент есть, но влияния никакого я не оказываю. Просто даю больше информации, да, из своего опыта и всего остального. По Тамерлану, ну, я не думаю, что у него хорошее настроение, что команда вылетела, с одной стороны. С другой стороны, он получает игровую практику в достаточно неплохом клубе. Ну, на сегодняшний день ситуация так выглядит. Ну, бывает, ну что сделаешь. Ну, опять же, летом, надеемся, ситуация прояснится. В любом случае, он в этом клубе не останется, я так думаю. Ну опять же, ну не останется, я думаю. Он хороший, качественный футболист. А
ситуация с Магомедом Устиновым? Можно ли его ждать в сборной? Ну, то есть много информации было, что Устинов стабильно будет играть в сборной. Сегодня я вам открою секрет. Сегодня в 4 часа он даже на тренировку не пойдет. Сегодня у него там собеседование в паспортном столе. Все ждут. Все ждут. Ну, все этого ждут. Ну, должен был получить в прошлом году, но не получилось. Все этого ждут. И более того, мы хотим его заявить даже на АФК уже как гражданина Кыргызстана. Но тут вопрос про сборную еще тоже вот в чем момент состоит. Сейчас он проходит процедуру, мы сделали запрос. Возможно ли ему играть за национальную сборную будет. Он выступал на содружестве за сборную Казахстана. А как ФИФА отреагирует, по-разному они могут. Вот, допустим, да, человек с Вестхэма за мини-футбольную команду сыграл в Германии, и теперь ему не дают там, Англии. Теперь ему за мини-футбольную сыграл, а в большом футболе ему не дают играть теперь за вторую. ФИФА так приняла. Ну, бог его знает, как они. По идее должны разрешить, но мы всех нюансов не знаем. То, что ФИФА приняла, что там можно один раз гражданство поменять, если там ты одну игру только провел, но оно еще в этом году не работает, это с 23-го, по-моему, года будет работать. Вот, пока что этого нет. Поэтому надеемся, потому что паспорт кыргызский он получит рано или поздно. Да? А играть за сборную большой вопрос. На сегодняшний день это игрок, конечно, национальной сборной. Сейчас на сегодняшний день это без вопросов. То есть кандидат в национальную сборную. И, конечно, мы хотим. Он хороший, качественный футболист. Все хотят. И он тоже. И мы. Здравствуйте. Следующий вопрос у меня. Немножко возвращаясь назад к работе взаимодействия с федерацией. Вы являетесь уже несколько лет главным тренером сборной, знаете все проблемные позиции, где есть проблемы в игре сборной, да, где хотелось бы нарастить, да, больше сыграть лучше, где-то красивее, может быть. Насколько хорошо налажено взаимодействие всех команд, национальных, молодежных, детских команд, да, которые... Есть ли у вас единая концепция подготовки футболистов, чтобы дорастить их до уровня сборной? Ну, условно говоря, играет сборная, хочет играть в 3 центральных защитника, да, но не хватает для этого кадров, не хватает где-то умений, да, может быть. Насколько это все выстроено с самых низов, начиная с детских команд? Насколько есть ли такое взаимодействие, есть ли яркие примеры того? Вот такой вопрос. Хороший вопрос, очень хороший вопрос. Правильный и хороший. Ну, значит, момент следующий. Да, я являюсь главным тренером национальной сборной, но в юношеские сборные я не лезу. Но вы раньше были координатором сборной. Раньше был, сейчас я нет. Сейчас я туда не лезу. Да, то есть, так решили. Не мое решение, так решили. Сейчас я туда не лезу. То есть я только спросили, ответил. Мой консультативный голос. Это раз. Во-вторых, философия есть. Да, она состоит и детальная. Она состоит из, так скажем, 3 пунктов, 3 направлений. Пунктов там много, 3 направлений. Значит, до 16 лет это в основном идет селекционный и подготовительный момент по выявлению футболистов, которые способны выступать на международном уровне. То есть к 16 годам мы должны понимать расширенный список, он тоже ограниченный, должен быть, условно говоря, там 30-35 человек, которые впоследствии с 16 до 21 года будут в обойме национальной сборной. Если кто-то добавится, там 1, 2, 3 человека, это только в плюс, может быть. Но не тратить время на просмотр, вдруг что-то именно в рамках сборной, на других футболистов. То есть их никто не бросает, они через клубы могут себя проявить. То есть здесь комплексный вопрос, это и волевые качества, и технико-тактические качества, которые он, развивается ли футболист, ребенок, да? Потом это скорость реакции, скорость на изменение ситуации, потом опять же, насколько человек может переносить именно в условиях, так скажем, большого стресса, нагрузки, как он к этому адаптируется, то есть психоэмоционально, да? Вот эта вся задача должна быть решена до 16 лет. И там результат в меньшей степени смотрится.
Значит, с 16 до 21 года идет момент, скажем, не только результат, а именно способность команды, не индивидуальных людей, а команды бороться за результат. То есть мы определились с группой футболистов и начинаем с ними работать уже более тактически. Да, и они будут играть по одной схеме, да, оптимальная, которая именно для развития футболистов. Вот, до 21 года они все будут играть по одной схеме, вне зависимости от соперника. Потому что мы развиваем индивидуально футболистов и команду в целом. 23, Ю-23 олимпийская сборная и национальная сборная, это две отдельные команды. Потому что там уже надо показывать результат. И он уже будет строиться от соперника, где в 2 защитника, где в 3 защитника, во сколько. Там уже схема может варьироваться. Там уже нет никакого развития, потому что и в Ю-23, и в национальной это сложившиеся футболисты. Они уже должны только играть на результат. Вот с 16 до 21 года мы развиваем футболистов и команду, которая сможет быть конкурентоспособна. И она всегда должна играть по определенным принципам. Она не должна исходить, играя мы условно там с соперником, там, ну давайте по рейтингу возьмем, там, из первой 5 Азии или там с последней 5 Азии. Не это, вот с 16 до 21 года это никак не отражается. Ну, именно при подготовке в играх. То есть все время должны быть соблюдаться определенные требования. А вот уже Ю-23 и национально, там, конечно, уже все от соперника нацелено на результат. А здесь мы понимаем, что результат где-то провален, у нас больше качество игры интересует. Только через качество игры мы смотрим на результат. Это до 21 года. Определяемся с людьми, потом кто-то, ну, с основной, так, 80%, скажем так. Потом они начинают вместе все это работать. И потом уже как бы это, как подпитка, или там, что новые люди для национальной сборной. Но здесь ничего нового на самом деле, это 90% федерации так работает. Тут ничего не придумаешь. Хорошо, тогда у меня вытекающий вопрос. Какие позиции в сборной вы считаете можно еще усилить? Ну что значит можно? Можно усилить все позиции. Вот нужно, да, необходимо, да. Это линия обороны. В принципе, в целом, это линия обороны, да, вратарская позиция и все защитники. Здесь, да, у нас не хватает полного комплекта, именно качественных футболистов высокой квалификации. Если в группе атаки, в середине поля, на флангах, в группе атаки выбор достаточно большой среди качественных футболистов, то именно среди защитников вратарская позиция, она очень-очень нестабильна и выбор ограничен, очень сильно ограничен. И здесь мы не можем на сегодняшний день повлиять никак. Никак не можем. Вот те люди, которые есть, с ними надо работать, ну и чтобы они еще индивидуально сами развивались. Ну я, допустим, за Валеру Китчина ничего не говорю. Там Валера, все понятно, да. Тамерлан Казубаев, ну, более-менее, ну, а кто, там тот же Максат Джакабалиев, да, в Индонезии, ему надо развиваться, хоть и играет, но он только начал, он еще не сформировавшийся футболист, да. Там остальные футболисты, которые во внутреннем первенстве, ну, на сегодняшний день это, скажем так, проблемное место. Почему? Как почему? В какой фазе там? Потому что я объясню, на меня уже много народу обижалось, когда я это говорил, ну как бы я на это не реагирую. Потому что вот это качество, показатель работы детско-юношеского футбола за последние там 10-15 лет. Все мне говорят, мы там хорошо занимались, да вопросов нет. Хорошо занимались люди где? Конкурентоспособные. В группе атаки, да, и я понимаю, я отлично понимаю. Я сейчас без претензий, я просто констатирую данность. Я понимаю, с группой атаки проще работать. С ней намного проще работать. А вот с вратарями, с оборонцами, вы просто посмотрите вратарей, какое количество у нас даже потенциально мы можем вызвать. То есть потенциально, по идее, все из каждого клуба вратарь может войти, ну, в расширенный список национальной сборной, да? Там, допустим, если там где-то легионер вратарь, ну, то второй там должен конкурировать. Но на самом деле-то это не так, совсем не так. А в юношеских сборных. У нас ситуация была Ю-21, Ю-23.
То есть 2 сборных, и у нас на эти 2 сборных было 2 вратаря. 2. Мы не могли одновременно провести Ю-21 и Ю-23. У нас был Дарстан и Кадырбеков. Все, они то там, то там. И с полевыми такая же ситуация. 70% Ю-21, ну там 60%, они в Ю-23. Выбор очень ограничен. Почему? Это же я сделал. Где футболисты? Поэтому, вот я же говорю, сейчас поколение 2000 года, 2001, 2003, 2004, там 2006. Там достаточно кандидатов, футболистов, да, и качественных футболистов, с которыми не то, что можно, нужно работать. Там, да. А здесь людей не сохранили. Опять же не сохранили. Почему? Потому что, еще там 3-4 года назад у нас не было соревнований для 15-16-летних. 16-17-летних. У нас не было соревнований. 15 лет люди с футболом заканчивали, хотя им еще учиться год в школе. Тут как бы именно вся система, еще раз говорю, я без претензий от данных, вся система детско-юношеского футбола, то есть образования, она не была построена как надо. То есть она была в свое время построена, потом ее разрушили, а нового ничего не придумали. И вот сейчас только мы начинаем получать какие-то дивиденды от 2000-2001 года за счет того, что сохранили этих людей, что они играли до сих пор на плаву. Потому что 2001 года и 2000, которая сборная Ю-16 ездила на Гоа, чтобы посмотреть, сколько футболистов играет. Это нормально. Вот отсюда мы уже начинаем. 2003 год, я думаю, еще больше будет. А вопрос почему, я же говорю, простой, потому что не было ничего отлажено. Я же говорю, тут не один человек какой-то виноват. Это финансирование, это выделение денег на постройку этих же полей, стадионов. Люди выживали как могли. Только зачем мне говорить, что мы хорошо работали? Мы работали как могли. И я же говорю, я никого не обижаю. Данность, результат футболистов, их нету. Физически. И ждем молодежь. У нас будет большой, вы говорите там омоложение. Подождите, скоро вы дождетесь омоложения. И там омоложение будет, что все потом будут за сердце хвататься. Потому что у нас нету. У нас большая пропасть будет. У нас очень большая пропасть будет. У нас нету 97-го, 98-го, 99-го поколения. Этих людей распустили. 3 возраста распустили. И у нас будет 30 лет и 21 год. Условно говоря. А никак мы на это не повлияем. И как вы говорите, вечный вар, а ему 40, а тому там 19 будет. А что сделаешь? Это будут лучшие люди. Потому что 3 возрастов у нас нет. По чуть-чуть там этих людей осталось и все. О чем и речь? Будет омоложение, всему свое время. То есть конкретно, оно не искусственно, оно естественное станет. Но вопрос про качество очень остро стоит. Спасибо большое. Продолжая тему моего коллеги, хотелось бы такой вопрос. Помнится ваше интервью 14, 15, 16 годов, часто отмечали, что это есть проблема, что сборная по сути у нас формируется из 40 человек, грубо говоря, это расширенный список, да. И мы не раз обсуждали вопрос детско-юношеского футбола, да, то есть, и соответственно, но время идет. Да, вроде шаги, попытки делаются, да, есть определенная концепция развития крымского футбола до 23 года, да, мы знаем? Да. Пятилетний проект. Все отлично, но хотелось бы узнать, по вашему мнению, улучшилась ли вообще ситуация и есть ли какие-то позитивные сдвиги при формировании национальной сборной? Увеличилась ли потенциальный список кандидатов потенциальных игроков сборной? То есть стало ли хотя бы 45-50? Или все-таки она стабильно такая же, как была раньше? Мы же... Ситуация стабильная по количеству, к сожалению. Да, тут момент... Нет, тут хороший вопрос. Тут момент какой? Одни прибавляются, а другие, как вы говорите, рано или поздно. Мы же это тоже понимаем. И люди это понимают, что лучшие годы уже прошли. И они просто физически не могут соответствовать международному уровню. То есть одни пришли, другие уходят. И немного уходят, и приходит не особо много. Но сейчас, еще раз говорю, у меня очень позитивное настроение именно по игрокам, еще раз говорю, 2000, 2001, 2003 года. Очень позитивно, да, вот оттуда будет уже хорошее подкрепление. Первые люди уже есть, еще раз говорю, это Такатаев, это Алыкулов, это Шукуров, опять же там Жано,
Шагайбаев, опять же этот в Чехии, Каныбеков, уже люди есть. То есть это, грубо говоря, ранний из этого возраста. Сейчас немножко времени, год, я думаю, ну максимум 2. И другие тоже о себе заявят. Тот же Сыдыков в Карабалте, да, там есть там тот же Алыгулов в Абдышате, там, да, то есть это как бы Артыкбаев, Барубаев. Вот это сейчас, этот следующий год, это их года должны быть. Это должны быть их года. Самое время себя проявлять и заявлять о себе, естественно. Поэтому плюс-минус, я же говорю, количество тоже. Но самое главное, что процесс не на месте стоит, а идет. И еще раз говорю, с одной стороны провал в возрасте, там, ну а с другой стороны, я не смотрю, еще раз говорю, в паспорт. Выдерживают отлично, отлично. Поэтому я вам скажу вот еще такой момент, что ну, мы вот 14-15 год берем, ну, у нас есть момент контроля здоровья футболистов, как на тренировках, так и в играх, и оно с каждым годом растет. С каждым годом растет. То есть, ну да, то есть, допустим, если раньше мы пробегали там 960 метров, 1100 за игру, да, именно на спринтах, то сейчас мы 1700-1900. Чтобы вы понимали, сборная Бельгии бегает, ну, плюс-минус 2 и чуть выше. То есть за игру, да, но это сборная Бельгии. А остальные вот, мы в этом диапазоне как бы. И это сейчас, которые люди, это все выдерживают. Но и те молодые, которые приходят, как условно, Шукуров, там, Алыкулов, Батырка, они тоже это выдерживают. Это как бы по здоровью, это конкурентоспособный международный уровень. Теперь на этой скорости стабильно работать с мячом в этом сопротивлении, да, это немножко другое. Но опять же, это все нормально. И здесь мы как бы прибавляем. Хоть и, как бы, как вы говорите, команда стареет, а результат прибавляется. Поэтому здесь идет работа как бы нормальная. А те, которые, ну, более молодые футболисты, ну пусть они сначала покажут этот объем работы, да, потом качество футбола на этой скорости, и тогда они будут играть, и, конечно, они только усилят. Тут сомнений нет. По-другому просто не бывает. Вот вы переживаете за детско-юношеский футбол и были координатором, да? То есть, Без него нет будущего, как за него не Да. переживать? причина, получается, вашего, так скажем, отстранения от координаторства. Как, ну, наверное, какие-то пояснения были? Можете рассказать? Нет, вы неправильно все поняли. Меня никто не отстранял. Просто мы перераспределили направление и все. Просто там есть сейчас люди, которые этим занимаются. Когда я был, никого не было. Сейчас есть Анарбек Дарданович. Тогда он только вступал в эту должность, а до какого-то определенного момента его вообще не было. Сейчас он уже достаточно хороший опыт получил. И он сейчас этим руководит, и тут все нормально. Ну, ну да, то есть, то не было людей, и люди не понимали, ну, как, что у нас происходит. Всей картины не имели. Я-то имел ее всю, потому что я ездил и на юг, и везде. То есть, я все понимаю, где, кто, как работает. А сейчас уже Анарбек Дарданович объехал все, он знает, где, какой тренер, как работает, какие у него условия, какие ребята есть по каждому возрасту. Там идет селекция, мониторинг. То есть, он сейчас полностью в теме владеет, поэтому зачем мне туда еще лезть? Тут немножко по-другому. Поэтому никто меня ниоткуда не отстранял. Спасибо. У меня вопрос, Александр Сергеевич. А последний тур команды КПЛ поддержали, ну, провели акцию против насилия над женщинами. Планируется ли что-то такое, примерно, на какой-то там контрольной товарищеской игре национальной сборной, потому что все-таки все понимают, что игроки национальной сборной это такие примеры для подрастающих поколений. Вообще, как к этому относитесь? Ну, во-первых, к любым акциям я отношусь очень сдержанно, Тарас. Во-вторых, ну, это личное каждого дела. Но здесь момент какой? Каждый для себя сам решает. И я, в принципе, не против акций. Я всегда за форму их проведения.
По крайней мере, с моей стороны инициативы не будет проводить такие акции. Потому что, ну, может быть, мне кто-то расскажет, ну, я не знаю. Ну, еще проблема обманутых вкладчиков Албании не решена. Христофор Колумб я тоже не видел ни одного отчетного документа, не отчитался на отчетном собрании за открытие Америки. То есть, не знаю, кого мы напугали, с кем поборолись. Любой адекватный человек, любой, он против насилия женщин, детей и всего остального. Но, может быть, мы, еще раз говорю, я никому ничего не советую, выражаю свою позицию. Может быть, мы в какой-то другой форме бы выразили это. Если это направлено к семье погибшей, да, трагедия у нас произошла, ну, давайте организуем какой-то фонд, соберем деньги. Ну, реально поможем человеку, потому что это горе, не дай бог никому, не дай бог никому. А в такой форме, ну, я не знаю, кому мы помогли. Как мы, что, кого мы напугали, кому помогли, женщины это оценили. Не могу понять. Поэтому, а так акция, наверное, пошла на пользу. Ну, я не вижу. Ну да, да. Я за это говорю. Ну, я не считаю, что взрослый мужик по полю в футбол должен играть с помадой на лице. То есть, ну, может быть, мы майки какие-то сделаем, какие-то баннеры там. Вопросов ноль. Ну, не знаю, это вопрос не ко мне, это организаторы, я ни в коем случае их не осуждаю, нет проблем. Ну, решили, личное дело каждого. Я бы это сделал в другой форме. Ну, я не организатор таких акций и сдержанно очень отношусь к ним. К дополняющему вопросу, как вы относитесь, вот часто сейчас муссируется в соцсетях, особенно в зарубежных чемпионатах, да, то есть движение Black Lives Matter, футболисты и спорт тоже не в стороне, там некоторые... Вопрос такой, движение Black Lives Matter, да, то есть одни футболисты стоят на коленях, другие нет. Ну понятно, это как бы нас особо не затронуло, но тем не менее хотелось бы узнать ваше мнение вообще, как, если наши игроки вдруг захотят, скажем, стоять на колени, так сказать, выразить солидарность с разными предрассудками, да, скажем, которые происходили у нас в Европе и в США. Как вы отнесетесь и вообще ваше отношение к таким рода акциям? Продолжение темы. Еще раз говорю, это лично дело каждого. Я не буду никогда ни перед кем стоять на коленях. Если только меня сила не заставит, вот и все. Не поставят. А я никогда ни перед кем не буду стоять. Это моя позиция. Потом я против размытого, еще раз говорю, какого-то отношения к чему-то. Кому эти акции помогают? К чему они приводят? Я за адресную помощь. Вопросов ноль. А это что? Обратить на себя внимание лишний раз? Ну, может быть. Ну кому? Вот кого мы напугали? Кого мы предупредили? Как мы помогли, вот, ну, другие футболисты, ну, постояли они на коленях. Дальше что? Как помогли? Вот конкретно объясните мне, в чем это проявляется? Ну, я так понимаю, смысл в том, чтобы выразить солидарность и принять тот факт, что существует проблема с расовыми, как бы... Так она всю жизнь была. Так она всю жизнь была. Работорговлю никто не отменял никогда. Ну, а сейчас, ну, не секрет же, там, женщин продают там. У нас в Азии это очень хорошо, кстати, развито. Ну, тоже проблема, кто ее скрывает? Ну, любой здравомыслящий человек, ну, так против этого. Ну, выразили, дальше что? Ну, кто вот напугался или удивился, или что? Ну, люди как делали свои, так и будет. Ну, выразили мысль, дальше что? Вот в чем смысл? Я понимаю, игрок сломался, он лежит в больнице, там, раз, люди вышли в майках, там, да, ему приятно. Вопросов ноль, эмоциональный момент, там, еще что-то. Это я понимаю, здесь мы кого напомним. У людей беда, горе, у одних и у вторых. Да, там какие-то. Ну, а мы вот так себя ведем. Давайте адресно поможем. Давайте как-то попросим, чтобы наше государство придумало, каждый в своей стране, какие-то законы. Неравные права женщин и мужчин, а наоборот, у женщин какие-то привилегированные должны быть права по отношению к мужчинам. Почему нет? Это я понимаю, на законах это нормально. Потому что не должен мужчина обижать женщину, я 100% согласен. И давайте как-то это узаконим. Ну а здесь кого мы напугали? Ну а со стороны выглядит это, мягко говоря, странно. Ну по мне. Ну постояли люди на коленях, дальше что? Кому, вот кого обманывали или там притесняли, ему помогло это? Кому хорошо относились, ну и так все нормально. Кому плохо, лучше не стало. В чем причина? Смысл, я не понимаю этого. Ну, это мое личное отношение. Я не против этого, не организация, ничего. Это мое личное отношение. Я не вижу в этом смысла. Я вижу здесь очень другую ситуацию.
И я ее не приветствую. Вы посмотрите сейчас, ну у нас ведут не два отличия между мужчиной и женщиной. Как я к этому отношусь? Ну, это из этой же серии. Это бессмысленные телодвижения. Я против этого, бессмысленных. Адресно 100%. Ну как, ну два отличия у нас, ну два. Ну не бывает третьего. Ну нам втуляют, что это есть. Ну нет этого, ну никак. Ну я поэтому вот это все, глобализация, все, я к этому отношусь очень плохо. Я как бы в Советском Союзе родился и воспитываю. Не в России, а в Советском Союзе. А сейчас, тем более, живу и работаю в Азии, где страна с очень большой культурой, с глубокими традициями. Я как бы за это, а не за вот эти все безумные, бессмысленные, с моей точки зрения, все эти акции, которые ни к чему не приводят. Зачем нам это все вообще здесь? Я не понимаю. Я был на открытии, допустим, вот недавно памятника древней письменности Кыргызстана. Ну, отличное мероприятие. Ну, здорово, какие вопросы. С удовольствием съездил, это да, я поддерживаю. Да, собрались, телевидение, народ открыли, да, там личная инициатива людей. Ну, классно же.